Ответьте мне на один вопрос. Что если талантливый человек возьмется за какое-нибудь дело или какой-нибудь проект? Он постарается сделать что-то невероятное, интересное, что заставит удивлять общество и богословлять самого создателя. Пожалуй, идеальным примером является Ника Патти и его творение. Как же приятно снова вернуться в эту игру. Игру, что изначально была сделана абсолютно в соло. Игра, что изначально подразумевалась просто как мем, который со временем превратился в один из лучших проектов Роблокса. Игру, имеющую невероятную атмосферу и прекрасное комьюнити. Саундтреки, мельчайшие детали игры. Все было сделано просто идеально. И это Никас Next Bots, которому совершенно недавно исполнилось 2 года. Так давайте же узнаем, как все было. Алды вспомнят то время, когда в игре почти ничего не было и развлекались как могли, а новички узнают нечто новое и, возможно, даже заинтересуются провести там время и окунуться в этот вайб. Ну что же, присаживайтесь поудобнее, готовьте бургеры с тортиками, припаситесь вафганами, и мы начинаем. Вообще, перед началом следует выяснить, откуда вообще появились Next-боты. И здесь надолго не надо задерживаться, так как все абсолютно прекрасно знают, что они появились в Гаррис моде. Да, эти бегающие картинки за игроками, это Next-боты. И внезапно они обрели популярность в начале и середине 22 года. Особенность этого типа хоррора является тот факт, что они будут тебя преследовать всегда и везде. Также они могут напугать своей внезапностью появления из любого угла. И вот, значит, один музыкальный исполнитель, Ника Патти, который до этого занимался другими работами в Роблоксе, решил на основе этого геймплея сделать свою мемную игру Никас Next Bots, что как бы отсылает на название основной игры Гаррис Мод, Гарри. За основу карты было решено взять карту GM Mall Parking из того же Гарриса. Игра вначале выглядела довольно просто. Надпись здоровья, фонарик, безопасные зоны и Next-боты соответственно. Стоит также упомянуть, что всю разработку Плейса Ника демонстрировал на своем YouTube-канале, а также у людей было и есть право голосовать за некоторый контент в игре и предлагать свой. Компании у Ника не было, делал он Плейс абсолютно в одиночку, но это не помешало ему сделать игру и опубликовать на платформу Роблокса и... 80 тысяч онлайна, появление видео на ютубе, появление первой фанбазы. Из-за того, что подобного в Роблоксе раньше не было, людей не волновало, что в Плейсе можно было только бегать. Со временем Ника собрал себе команду, в игре начали выходить, прошу заметить, очень качественные обновления с магазином, худом, режимом аркады, таунтами и другими интересными вещами. Ты просто взгляни, как игра выглядела летом 22 года и как она выглядит в наши дни. Она выглядит очень красиво и оформлена до всех мелочей. Серьезно, я такой красоты в Роблоксе не видел нигде. Заходя сюда, ты словно попадаешь в другой мир, далекий от самого Роблокса. Ну, может, только чуть больше про удаленный из игры контент. Пустота. Я был в шоке от того, что в Эвейде есть лор. В игре убегалки от PNG картинок есть лор. Почему? Зачем? Ладно. Подержи мое пиво.
Да-да, в игре, где надо убегать от картинок, есть свой лор. Причем довольно глубокий. И да, мне нужно сказать одну очень важную деталь. Лор и история в этой игре очень огромна. И я попытаюсь объяснить очень коротко, что да как. Поверьте, на весь лор этой игры можно делать отдельный видос. Так, давайте объясню, что это вообще за начальная локация. А это... Никос Молл. Торговый центр Ника. Торговый центр Ника был основан корпорацией Ника. Место с потрясающими продуктами по потрясающим предложениям. Совершенно новый шопинг, а также 30% скидкой для самых первых покупателей. Но спустя несколько лет он был заброшен. Тем временем ученый доктор Брукс вместе с корпорацией Ника изобретают машину под названием Бридж. Про нее очень мало что известно. Неизвестно ее применение, с какой целью ее изобретали. Неизвестно даже, как она выглядит, а папка с данными про эту машину сожжена наполовину. Но есть кое-какие данные. Во-первых, если хорошо приглядеться, то можно заметить череду цифр. Несложно догадаться, что это код, который необходимо перевести. Переведя и осознав, что это значит, можно повергнуться в шок. Что мы наделали? Как нетрудно догадаться, эта машина одна из причин, по которой появились Nextboты. Добрый вечер, дорогие слушатели телеканала Nikos News Station. Сегодня в 10 вечера будет спонсорская программа. В 11:30 вещается местный прогноз. В 12 часов ночи будет просмотр полуночного фильма. И в час ночи интервью с доктором Бруксом. Эй ты хочешь пить? Устал быть заторможенным? Возможно, всего лишь возможно, тебе нужна помощь в повышении энергии. В таком случае корпорация Ника позаботилась об этом. Представляем вам машину Блокси Колы прямо сейчас, только в торговом центре Нико. Nikos Corporation does not have responsibility for you or any damage done to your body or anything bad related. Please make sure you report any incidents to our website as soon as possible. Thank you and enjoy. Your number one. Что-то произошло. Что-то плохое произошло. Многое в маркете. Все они были убиты и забыты. То, что когда-то было торговым центром, полным жизни, стало безжизненной площадью, покрытой пылью и входом в другой мир. Они обманули тебя и заставили забыть об этом торговом центре. Теперь они думают об этом как о страшном сне. Но не переживай, мы все будем здесь и будем ждать, не торопясь, пробивая себе путь наружу. Я хуею. Ну как и почему мы оказались в этом месте? Одна из очень многих теорий гласит, что мы это всего лишь эксперимент, очень секретный эксперимент. Взаимодействие с ними, способы борьбы, все это куда-то записывается.
То, что я сейчас рассказал, это очень сильно сокращенное повествование лора. А это я еще не рассказывал про таинственный сайт. Отдельные видеоматериалы, таинственный персонаж-мессенджер в Дискорде, который рассказывает всю грязь про Ника-корпорацию. И многое другое, чего я не объяснял. На момент выхода этого видео лор активно пополняется и раскрывается. И за этим мне очень интересно наблюдать. Очень интересно наблюдать. Это действительно интересная история со своей жизнью. Балас чудище. Что же, геймплей здесь до безобразия прост. На карте есть NXT-боты. Вот эти картинки, которые если до тебя дотронутся, ты моментально сдохнешь. Что ты должен делать? Правильно, убегать от них. Ну вот досада. Простой бег с шифтом тебе не позволит далеко убежать. И как ты думаешь, что тебя может разогнать еще больше? Конечно же, банни-хоп. Беги и прыгай в такт. Опа, а это что? Эти фиолетовые звездочки называются очками. А вот они являются целой системой игры. Прыгай, выживай, разгоняйся на высокие скоростя и получай очки. Но есть одна загвоздка. Если вы умрете, очки сбросятся. И вы начнете с полного нуля стоять. За 50 робуксов вы можете возродиться с сохранением очков, но тратить робуксы никому не хочется. Так что просто не умирай, лол. Таким путем, кстати, я даже побывал в топе 50 по очкам в этой игре. Хоть где-то я чего-то достиг. Правда, сейчас вы меня там не увидите. Есть причины. Во время выживаемости, помимо очков, вы также накапливаете NXT-баксы. Основная валюта игры, на которую в уютном магазинчике вы можете купить полезные предметы для выживания, аксессуары на ваш аватар, а также насмешки. Поверьте, их тут много. На вкус и цвет товарища нет. В игре есть 3 режима. Open World, где есть одна большая карта, которую вы можете исследовать и все так же убегать от NXT-ботов. Аркада, где меняется карта, и цель игрока — накопить наибольшее количество очков за раунд. А также социальное пространство, где NXT-ботов нету вообще, где очки за смерть не исчезают и можно пообщаться с комьюнити. Жалко, что русских в этой игре довольно мало. Может, после этого видео что-то изменю? Зайдем-ка мы в аркаду. Сами карты являются действительно интересными объектами для изучения. Например, в NN Heights можно найти множество интересных арт-объектов. И даже есть что-то из разряда русского. Оу, а я говорил, что в игре есть карта Россия. Да, представьте себе, карта России. Те самые темные улицы с теми самыми хрущевками.
Это чертовски атмосферно. Все карты являются ночными, поскольку это придает вайбовости как в играх, так и в жизни. President Barack Obama, and I just want to tell you I know. Да блять, опять что ли? Ах да, в игре еще также есть ивенты, которые могут выпасть в случайный момент, или вы можете купить выпадение ивента по желанию. Интересный геймплей, однако, выходит. Убегай от некст-ботов, бей газяву, летай на пушках. Но тут ты открываешь свою пасть, когда ты узнаешь, что приобретя шар владения за 350 некст-баксов и бросив его в некст-бота, ты получаешь над ним контроль, и ты можешь убивать игроков. Это ли не свобода действий? Кажется, какашки. А если тебе этого недостаточно, ты можешь приобрести випку, в которой владельцу сервера дается админ-панель. Так, все. И вот, на протяжении всего ролика я восхваляю этот превосходный проект. Как это весело и интересно, как много контента. Но я не затронул то, от чего меня потянуло в эту игру изначально, и от чего я до сих пор не могу отойти. Следующая охуенная песня звучит специально для пацанов. Что ж, об этой игре я узнал, услышав саундтрек магазина, и он был реально неплохой. Кажется, он качественнее, чем то, что я слышал в Роблоксе за все время. И когда я зашел в эту игру, я услышал саундтрек главного меню. Боже мой! Это самая лучшая музыка, что я слышал за все время. Никакие Undertale с дельтарунами не стояли на месте того, что я услышал впервые. У меня мурашки бежали по телу, когда впервые это послушал. Я действительно не мог поверить, что это находится в Роблоксе. Я напомню, это мемная игра, где за тобой бегают PNG картинки. Но саундтрек в этой игре лучше, чем все, что я слышал за все время. А если тебе хочется послушать этот же саундтрек, но немного под другим настроением, ты можешь зайти в настройки, и у тебя будет играть музыка, но без барабанов. Это просто гениальное применение проекта FL Studio. Ну, это гениальный мув. Конечно же, огромное количество композиций сделано для лобби, которые были сделаны с кем-нибудь в коллаборации. И они реально шикарные. У них довольно разные стили. И тебе может что-то да приглядеться. Ну или вот, например, просто гениальнейший мув. Я вам за видос уже рассказал не раз про Вавган. Это такая пушка, которая работает как гаусс в Half-Life 1. Когда ты под себя стреляешь, и ты подбрасываешься вверх. И заметьте, Вавган. Слово Вав. Это формат файла аудио. И просто представьте, когда вы берете эту пушку в руки, проигрывается просто превосходная композиция. Ну, представь себе, ты летаешь по всей карте с огромной скоростью, и ты просто вслушиваешься в эту композицию.
словно преодолеваешь не всю карту, а словно всю вселенную. Все итоги вы видите на экране. Вкупе с идеальным геймплеем мы наслаждаемся атмосферой и невероятным комьюнити, которое делает арты, создает карты и помогает в разработке игры. Nikos Next Bots — это действительно золотое место. Здесь ты можешь заниматься чем хочешь. Ты что-то это переборщил? Владик. Читайте Владиков. Второй Владик. Третий Владик. Ебать. Тут штук 10 Владиков. Не, подожди, стой, не смотри, не смотри. Ну а я же могу захотеть и закончить этот длинный, черт возьми, видос. Всех с Хэллоуином, ёпта! Спасибо всем, кто на протяжении всего отсутствия видео поддерживали на бусте и донатили на стримах. Если вас волнует вопрос, почему так долго не выходили видео, загляните в описание видеоролика, там я все подробно расписал. Подписывайтесь на Телеграм и Дискорд. Ну и смотрите на арты, вы их за 4 месяца наделали штук 50.